Системный стыд. На такую тему мы вышли с девушкой, которая пришла в работу с запросом о непроходящем насморке и безудержном чихании. То есть вроде как аллергия, но не она. Что такое системный стыд? Это стыд, который принадлежит всей родовой системе. И он возникает в ответ, например, на межродственные убийства или насилие, инцест. Такие дела.